Здравствуйте, мои замечательные зрители! Я вас приветствую на моем канале. Добро пожаловать! Сейчас мы с вами сделаем отсыпочку. Давайте посмотрим, что ожидает вас на пороге, что произойдет скоро, неожиданного и классного, хорошего для вас, положительного, да? Давайте. Так. Так. Итак, первое и самое важное, что я вам скажу, у вас идет выход на новый уровень. Причем в двух вещах. Это у нас отношения, это у нас какие-то ваши деловые вопросы. Возможно, реализация, ваша работа, творчество, как угодно. Выход на новый уровень. Вы знаете, произойдет он и там, и там. С двух сторон это идет прорыв. То есть не медленно, возможно, вы медленно и уверенно к этому шли, много времени, да. Может быть, думали, что еще будете долго идти, но здесь будет прорыв. Причем, хочу сказать, в личной жизни, к примеру, долго встречались и неожиданно, резко для вас, да, получите там это желаемое всеми фибрами души, допустим, колечко. Либо переписывались, общались, никак встреча не могла состояться. Значит, теперь будет идти уже встреча. Может быть, смешивался кто-то в ваши отношения. Будет расчищена дорога. Смотрите, какая чистая дорога. Поэтому здесь выход на новый уровень и чистота, чистая дорога. Здесь это у нас реализация. Хочу сказать, что вот этот шаг, который у вас будет сделан вами, да, во-первых, резкий, прорыв здесь идет, но он не очень, скажем, такой, не с таким размахом, допустим, как вам бы хотелось. Я вижу, что здесь у вас есть еще потенциал. То есть на том месте, куда вы вырываетесь, у вас еще есть потенциал на рост вверх. Чего-то вы вот уже на этой, скажем, должности можете добиться нового. Если кто-то из вас рассматривает вариант, когда у вас собственное производство, то здесь тоже у вас еще впереди несколько шагов до его такой критической вершины, когда можно будет все снова поменять. Так, дальше смотрим. Какой-то человек перед вами будет стоять, опустит голову, просит прощения, извиняется, либо просит помощи. Вот будет стоять человек, такой смирный человек. Идет цифра 10. 10 дней, либо 10 числа какого-то месяца ближайшего, да, мы же не смотрим там на целые года вперед. Будет вот такая просьба к вам. Просто протягивает человек руки, говорит, помоги. Я вижу, что действительно человек нуждается в помощи, либо нуждается в прощении. Такое тоже может быть. Так, для кого-то здесь будет в связи с вот этим обращением к вам, будет как воссоединение, как перемирие. Это когда вы поссорились, и человек, ну, решил все-таки придет и попросит прощения, если он виноват, потому что он хочет снова с вами рядышком быть. Так, будет момент выбора у вас. Два пути, идет выбор. Смотрите, один путь более как бы сложнее, дальше, далеко, дольше идти у вас к цели. Второй путь короткий, но он какой-то более, ну что ли, опасный, либо напряженный, либо больше усилий у вас потребует. Вы будете выбирать. Я вам хочу сказать, независимо от того, какой вы выберете путь, вы придете к вашей цели, да, то есть реально просто тогда рассчитывайте, что вы хотите, идти дольше и меньше напрягаться, да, либо очень сильно напряжение, много сил потратить, но быстрее это получить, поэтому выбирайте. Но результат у вас тут положительный в любом случае. Так, выходит кто-то на отношения, вышло у нас пи, знак бесконечности, число, вернее, бесконечности. Что я вам хочу сказать? Ну, здесь какие-то серьезные отношения кто-то вам предложит. По крайней мере, человек, который к вам идет с этим предложением, он вам искренне доверяет, веряет в свою жизнь и хочет от вас взаимности. И здесь, ну, как бы человек готов быть с вами всегда. То есть не рассматривает никаких вариантов, никто другой ему на свете не нужен, только вы. Так, здесь есть, вы знаете, какая-то дамочка стоит за вашей спиной.
посматривает на то, что у вас происходит. Причем, вот что удивительно, даже если у вас замечательно все происходит, ей все равно почему-то немножко как-то завидно, как-то обидно. Она всегда находит причины сравнить себя с вами и понять, что вот у нее и там минус, и там какой-то косяк. Здесь, как, знаете, какая-то недоработка над собственной самооценкой у человека идет. Почему выбрал этот человек именно вас? Ну, скорее всего, ему виднее этому человеку, да. Но это женщина, насколько я вижу. Изящная такая, худенькая, высокая, может быть. Ну, может быть, конечно, я так вижу, потому что просто худенькая. Хрупкая снаружи, хрупкая внутри, всегда в себе колебающаяся. Ну, вот идет какая-то вот зависть. Она работает над собой, да, ей самой не нравится это чувство, но оно есть. Кстати, не вижу, чтобы несло вам какой-то большой вред, такой как, ну, прям вот порча там, нет, конечно. Но какой-то негативчик, конечно, вы получаете. Мы его будем счищать с вами, правильно? Чтобы вы с этим не жили, не ходили, не носили за собой. Так, здесь вот идет получение каких-то средств. Причем вы ожидаете гораздо меньшую сумму, чем вы получите. Сумма идет большая на самом деле. Идет получение средств. Что угодно, да, продажа, работа, долг кто-то отдаст, выигрыш в конце концов. Так, ну вот что-то придет. Конечно, если это работа, то это будет какая-то доплата, либо премия. Так, что еще хочу сказать? Есть какой-то человек, который наблюдает за вами. Вот он, глазик, наблюдает за вами тайно. Вы это не в курсе, вы не догадываетесь даже. Но здесь я вижу все-таки интерес мужской. То есть это интересы мужчины, который вами интересуется как женщина. Не то, что там наблюдает, чтобы сделать плохое что-то, да, либо там сплетни разнести. Нет. Человеку вы нравитесь. Каким-то образом смотрит за вами. Можете это замечать, можете не замечать. Тут у всех по-разному. Смотрите, это могут быть соцсети, да, фотографии и так далее. Это может быть реальность, когда вы на работе нравитесь кому-то, и человек все время нет-нет, да и посматривает, просто любуется, либо для себя просто открывает вас как личность, да, как вы себя ведете, как вы говорите, что вы говорите. Смотрите, этот человек, он проявит свое к вам внимание в открытую, так сказать. Вы с этим, вы услышите от него. Это не будет прямое какое-то признание, но это будет проявление внимания к вам, какой-то заботы. Давай я тебе что-то помогу, давай еще что-то. То есть как-то вы почувствуете, да, вот это тепло от этого мужчины. Он вообще в жизни, он решительный. Почему-то именно с вами, вот так вы его как-то, я не знаю, очаровали, понравились, он как-то не решается так четко проявиться, да, пока что. По жизни он все добивается, что ему надо. А здесь как-то, не знаю, как влюбился человек, что ли. Когда человеку одному очень нравится другой человек, он иногда становится робким. Вот такое какое-то минутная у него робость. Потому что потом, когда вы его больше узнаете, он совсем не робким окажется. Так, дальше еще. Какую-то дорогу собираетесь, но будете разворачиваться, что-то забыли дома. Документы, ключи, еще что-то, какую-то информацию. Какая-то дорога с тем, что возвращаться придется домой. Так. Вы знаете, кто-то такое себе теплое местечко уготовил. Как бы сижу, я на солнышке лежу, да, я на солнышко гляжу. Помните мультик? Есть ощущение какой-то безмятежности, какого-то праздника, какой-то радости. То есть здесь либо вы решили заняться собой, вот сауна, там, пойти сделать массаж, либо так сложатся обстоятельства, что вы, ну, как бы неожиданно для себя, например, остаетесь там дома, нежитесь, валяетесь, книжечку читаете, фильмы смотрите. Ну, может быть, вы это планируете, но это может и не запланировано прийти. Так, какой-то там выходной такой неожиданный, либо еще что-то. Но я вам хочу сказать, вам это необходимо, вам нужно восстановиться, потому что здесь как будто был большой такой какое-то напряжение, какой-то стресс.
Стресс обычный может быть, работа, да, как бы нагрузки большие, и вам это просто необходимо. Либо это какие-то выходные, может быть, куда-то вы едете, где захотите побыть наедине. Во время этого вашего отдыха будет звонок от человека, который очень для вас важен, интересует вас, и это будет приятным таким бонусом, да, в момент приятного времяпровождения, еще такой приятный бонус, звоночек от любимого человека, либо который вас очень интересует. Так, вижу, какое-то два человека встретились, и каждый доказывает свою какую-то правду, свою какую-то истину. Каждый стоит на своем. Переубедить друг друга как будто, собственно, и не удастся, насколько я вижу в этот момент. Но это, знаете, какие-то отвлеченные совершенно темы, то есть не ваша личная жизнь, не то, что вас очень сильно трогает. Это какое-то общее что-то, да, тут каждый свое доказывает, с тем вы останетесь. Не вижу, чтобы вы разошлись, поссорились, там, подрались, либо что, но какое-то напряжение есть между этими людьми, тем не менее. Ну, пройдет время, все это будет сглаживаться будет. Так, кто-то везет домой что-то как мебель, что-то будет покупать новую мебель. Мгм. Здесь, знаете, рекомендация хорошенечко все выбрать, чтобы потом не возиться, не менять. Потому что есть такое ощущение, что выбор будут делать, ну, не один человек, а два, либо больше, как семья, например, да, и могут привести, а потом что-то как кому-то все-таки не нравится, как-то менять. Это можно этого избежать, просто более конкретно к вопросу подойти и более так внимательно выбрать. Но, может быть, и придется менять, да, если вот так вот подойдете более поверхностно. Так, здесь еще вижу бумеранг кому-то прилетит. Я вижу, что за этим бумерангом, сзади, вот здесь женщины лицо такое, как, ну, грустное, что ли, как заплаканное. Я хочу сказать, эта женщина, она как в сердцах сказала когда-то, что, ну, пусть ты переживешь то же самое, что я. И я вот вижу, что обидчику прилетит бумеранг. Человек действительно переживет очень похожие эмоции, как эта женщина. Поэтому, скорее всего, мужчина, но, может быть, этой женщине прилетает, потому что я здесь очень точно не вижу. Ну, обидели точно женщину. Может быть, это вас кто-то обидел, да, и вы когда-то так сказали, что, ну, побудь в моей шкуре, да, тогда поймешь. И вот кто-то, кажется, ну, переживет то же самое, что и вы, бумеранг прилетает. Так, идет раздвоение. Человек в ситуации двойственности находится. Не можете никак выбор сделать. Это может быть между, например, двумя мужчинами, двумя отношениями, да, например, из прошлого трудно отпустить, оставить человека, и в новое страшно идти, и как бы на выборе. Это может быть выбора новой дороги, нового пути, как новой работы. Здесь сложность в чем? Как-то одинаково, ну не то чтобы одинаково, но какое-то сильное влияние имеют обе эти стороны, да, хоть это люди, хоть это дороги, какая-то сила влияния одинаково. Ну, к примеру, если это про любовь, да, огромное притяжение к новому человеку, влюбились, а с этой стороны мужчина, например, с которым там дом, или ну, дети, либо общий бизнес, и как-то, ну, в общем, надо думать хорошо. Сердце тянет в одну сторону, но эта сторона тоже как-то крепко держит, да. Вы будете выбирать, я вам не буду говорить, кого вы выберете. Я вижу, что, говорю же, какие-то дороги одна другую достойная, знаете. То есть выбор будет действительно за вами. Но есть ощущение, что с одной стороны будет все-таки больше сердце, а с другой больше ум. Знаете, как на весах вот душа и ум. Что говорит сердце диктует и что разум. Ну, будете сами выбирать, так как это ваша жизнь, дорогие мои. Так, какие-то мелкие проблемы идут, мелкие, которые вы будете решать. Вы уже с этим сталкивались. Так, есть ощущение, что реально кому-то, кто-то, вы придете как на работу, и там как насыпано что-то. Вот мак или какая-то мелкая крупа, что-то такое увидите.
Это работа чья-то, да, это не случайность, это не случайно кто-то рассыпал, это чья-то работа. Хотят как-то вам навредить связано что-то, скорее всего, здесь идет как с финансами. Поэтому, скорее всего, работа, скорее всего, финансы. Хотя, может, вы дома найдете, увидите, допустим, такую дорожку из каких-то сыпучих, насыпано что-то, да. Ну, убрать, конечно, это все. Желательно в перчатках, в каких-то хотя бы вот таких, ну, вот как продаются, да, в любых, собственно, перчатках, либо к вам, лишь бы к вам вот меньше было эм, лишь бы вы не прикасались как можно меньше и утилизировать, естественно. Так, хорошо. Здесь такая история. Вот этот человек, вам захочется узнать, конечно, чья это работа. Потому что человек направленно хочет как-то нарушить какие-то ваши финансовые потоки. Я вам хочу сказать, что вы этого человека откроете. Я понимаю, что не очень-то позитивная информация идет, но я же не могу ее не озвучивать, правильно? Главное, что я вижу, что вы откроете этого человека. Соответственно, сможете не подпускать к вам, допустим, не рассказывать там что-то, не доверять, как бы отодвинуть этого человека от себя. Плюс влияние таких людей, да, вот на мальфаровой свече мы убираем этими чистками нашими различными ритуалами. Поэтому, конечно, обращайтесь. Так мы и сделаем. Так, что еще вижу? 2 гостя на пороге, 2 человека у вас. Так, цифра 7 идет, цифра 7 и 2 гостя. Такое ощущение, что они как придут не вместе, а как что ли одновременно каждый с другой стороны к вам подойдут. Это будет через 7 дней, скорее всего. Либо, может быть, в 7 вечера, да. А может быть, семерочка говорит о том, что это будут люди из вашей семьи, родные, съедутся к вам, подойдут, да. Значит, общение здесь идет нормальное, благополучное, все хорошо. Один человек будет чем-то расстроен, он как будто придет именно за вашей поддержкой, может быть, получит ее от вас, конечно. И это именно то, что ему, чего бы ему хотелось, что ему необходимо. Так, кто-то планирует путешествие, какую-то дорогу дальнюю планируете. Дорога, вы как будто размышляете, с кем вы туда поедете, либо когда, либо с кем, либо то и другое. Но и сомнения есть у вас, получится ли у вас это путешествие, может быть, именно в таком составе, да. Я хочу сказать, что вижу, что у вас получится ваше путешествие. Все, что вы запланировали, вы осуществите. Человек рядом с вами будет, который вам дорог, который вам мил, и все сложится замечательно. Почему вы сейчас в таких сомнениях? Ну, может быть, у вас какие-то были непонимания накануне, а может быть, просто вы не уверены в датах, да, что вы будете свободны, там, отпуск и так далее. Но состоится это путешествие, будет очень приятным, радостным, романтичным, и все замечательно будет. Я, пожалуй, на такой ноте приятной и закончу это гадание. Всем любви!